Сегодня у нас 11 июля 2024 года. Дорогие товарищи, я вот сегодня хочу вам рассказать, в каком аду я снова живу. С 2023 года надо мной в квартире снова стала жить Андреева. До этого около 2 лет жил ее брат с женой, с маленьким ребенком. И я жила в тишине, понимаете? Они ложились спать, как положено, в 10 часов вечера, понимаете? И всю ночь спали. Это молодые люди, ребенок, дошкольник у них был, понимаете? И я нормально жила. Я даже подумала, что у них действительно есть там шумоизоляция, понимаете? На самом деле оказалось, что у них никакой шумоизоляции нету. И вот, уже год, где-то с лета 23 года, стала в этой квартире вверху жить Андреева. Оторви и брось. Это совершенно невменяемый человек, абсолютно. Без конца кроет матом. Я вызывала полицию в течение этого года. И в конце концов полиция наконец-то им сделала вот такое предупреждение. Сейчас я вам его покажу и зачитаю. Вот. Это было 21 февраля 2024 года. Вызывала полицию я буквально каждую неделю, потому что невозможно, что там творилось и творится. У этой Андреевой появился то ли сожитель, то ли собутыльник, то ли еще какой партнер, Крамер. Он и ударял меня, он и ко мне чуть ли не в квартиру ломился, понимаете, пару раз. Вот. И с этим Крамером они вместе пьют. Я почему об этом говорю? Потому что, когда я к ним приходила, от них, от обоих пахло спиртным, понимаете? И вот эти люди вместе курят, вместе пьют. По пьяни, естественно, им на всех и на все наплевать. Они, значит, по всей ночи там стучат. Полиция практически ничего не делала, понимаете? Практически ничего не делала вот до февраля 24 года. Хотя я без конца и края мне приходилось вызывать. Но, извините, по ночам человек спит. Днем ведь дела какие-то. И вот мне что ответил Бесакаев, исполняющий обязанности начальника отдела полиции Массандровский. В рамках проведения проверки сотрудниками полиции Крамер С.А. и Андреевой А.А. вынесены официальные предостережения о недопустимости антиобщественного поведения и разъяснено, что в случае дальнейшего нарушения общественного порядка, угроз физической расправой, нанесения телесных повреждений, причинение вреда чужому имуществу. Мамаша Андреевой у меня изломала смартфон, стекло одно, слава богу. Дальше Крамер меня ударял. Значит, имуществу они у меня 2 раза резали кабель, интернет. Так, причинение вреда чужому имуществу, самоуправство, оскорблений. Без оскорблений они вообще жить не могут. Они друг друга мат на мат посылают. О чем там говорить? У них никакого стыда нет. Они могут на улице матом крыть. И у них даже они не понимают, что в любой момент их могу снять. И выложить это все в YouTube. Но это вообще не люди. Это вообще низшая стадия развития у этих людей. Создание условий невозможных для совместного проживания. Естественно, никаких правил общежития не соблюдают. Шумят в неурочное время, то есть в запрещенное законом время. И музыку громко включают. Ну, даже вот противно про них говорить. И курят, и бычки бросают на улицу.
Ну, просто гадко мне вообще даже о них говорить, но приходится. И вот им дали предписание, что они будут привлечены к уголовной, административной или гражданско-правовой ответственности согласно действующего законодательства Российской Федерации. Надо сказать, что до 8 июля, то есть это больше 4 месяцев, они не шумели. Во всяком случае, по ночам. Так что вот этого предостережения хватило только на 4 месяца. И вот 8 июля, после 4 часов, где-то в 4:30, начались стуки, стуки. Ну, мебелью, наверное, я так думаю, по полу, то есть по моему потолку. Но извините, товарищи, везде тишина. Ночь, окна открыты. И, естественно, у нас очень тихий район. И тут малейшие стуки, то слышно, просыпаешься. Даже когда люди храпят, слышно. Вот. Разбудили меня в 4:30 утра. Я дождаться 2 часа ждала, когда они утихомирятся. Нет, я этого так и не дождалась. Пришлось идти наверх. Кроме того, что они стучали мебелью с 4:30, они еще что-то там роняли на голый пол металлическое. Короче говоря, 2 часа не могла уснуть, и в 6:30 я поднялась к ним наверх. Вы меня разбудили, дорогие, где-то 4:30. И вот я до сих пор не сплю. Зачем на пол на голый что-то там бросаете? Я прошу прощения, то есть никто вас не будил? Как это не будили, если что-то там уронили на пол металлическое? Почему я не должна спать? И почему у вас до сих пор голый пол? Почему вы даже ничего не постелите? Если бы что-то упало на палац, то, наверное, я бы не слышала. Почему я должна не спать? В 4 утра, вот я до сих пор не сплю. Пошла в милицию. Так как им полностью наплевать на всех окружающих, то никакого действия не возымело то, что я к ним приходила. Вот эти все стуки, которые продолжаются по ночам, они мне объяснили некоторое время назад, что это за стуки. Вы адекватно мне не даете спать. Чего вы громыхаете? Я не знаю, что я же там не нахожусь. Забыл. Мы трахаемся, извините. Хорошо, трахайтесь, но я-то должна спать. Почему мы должны не спать, что вы там трахаетесь? В общем, я даже не знаю, как вообще жить в этой квартире. Куда идти, куда жаловаться. Это невыносимо совершенно. До них там жил Вова, брат этой Андреевой. Я уже сказала, с женой и с ребенком. Они около 2 лет, может быть, жили, и по ночам была тишина. Это тоже молодые люди, понимаете? Но они вели себя, никому не мешали. Ну как это вообще можно? Ну вы думайте сами, что вам надо предпринять, чтобы никто вас не слушал. Ну, днем дело другое еще, ну не ночью же, извините. Это люди, которые совершенно не могут ни себя регулировать и держать в рамках. Вообще распущенные до невозможности люди. Я не понимаю вообще таких. Вот рядом со мной в 3-й квартире жили молодые, Юля с Олегом. И как-то они много лет, и как-то они даже ребенка зачали. Наверное, непорочным зачатием, понимаете? Я никогда у них ничего не слышала, понимаете? Но тут какие-то трахальщики появились, извините, они одни на всю вселенную, что ли? Они одни на весь дом, что ли? А все остальные, значит, никого не слышно, и только их слышно. Когда я вчера подошла к двери, надо было мне приложить вот свой смартфон к этой двери, и вы бы услышали, что там творится.
Но я сразу же начала стучать в дверь и говорить им, что сейчас вызову полицию. Они меня разбудили в час. И как по закону подлости, когда я рано ложусь спать, засыпаю рано. Понимаете, обычно я сижу долго в интернете. Как только рано я засну, обязательно вот это быдло меня обязательно разбудит. И я еле живая, сонная, пришлось к ним идти, потому что это продолжалось, ну, как минимум полчаса. Еще в 2 часа они чем-то там еще несколько раз стукнули. Я считаю, что они просто надо мной издеваются. Полицию. Вы на часы посмотрите. Вот у них, посмотрите, у них в коридоре все выброшено. У них столько хлама в коридоре выкинуто. И им соседи делают замечания, они их посылают подальше. Вы понимаете? Это вообще невменяемые люди, совершенно невменяемые люди. Ну, я просто вообще в затруднении, я не знаю, что мне делать. Сегодня ходила в полицию. Мне сказали, что ответы будут через 10 дней после того, как я жалобы, заявление на них написала, полицию вызывала через 10 дней. Ну, невозможно так жить. Почему другие люди не шумят по ночам? Ну, никто у нас больше по ночам не шумит, кроме Андреевой Анны и вот этого ее собутыльника Крамара, которому явно удовольствие доставляет, судя по выражению его лица, издеваться надо мной.